Всем привет! Ну что, у нас очередная крайняя рыбалка на корешку. Помаши ручкой. Почему крайняя? Ну потому что я уже говорил, что может быть она крайняя. Но сейчас у нас по ночам стоят минуса, днем погода хорошая. Блин, такие дни прощелкали. Ну не то что прощелкали, просто никак было не поехать. Солнца, ветра не было. Но на самом деле клев там непонятно. Кто-то говорит там херовый, кто-то там чуть ли не 500 штук. Д'Артаньян, как обычно, ловит. Поэтому, ну, мы, как говорится, до последнего. В принципе, вообще лед, не знаю, сейчас посверлим, посмотрим, какой он стал за неделю. Вот, сейчас выставим, как обычно, все удочки, какие есть. Потому что если это будет... Потому что у нас еще есть желание съездить на Ладогу на окуня. Надеюсь, до следующих выходных лед простоит. Потому что народ там, ну, отморозки еще купаются. Там уже тачку кто-то утопил в канале. Вот. Ну, это совсем без башки кто. Надеюсь, нам еще повезет. Может быть, теоретически, сейчас сегодня воскресенье у нас, может на буднях получится, не знаю, вообще у меня... Безумная идея, сейчас окуня ловят вдоль береговой линии, там буквально 500-800 метров. Поехать половить окуня. Ну, посмотрим. Ладно, сейчас расставляемся. В принципе, все, доехали вообще, no problem. Потому что Собакин у нас шипованный. Все отлично, вообще проблем нет. Немножко подкрутил, кстати, карбюратор, обороты поднял, и теперь 400-3600 держит, потому что до этого там 3000 было. Можно ограничитель еще подубрать, и будет вообще бешеная муха. Но ресурс сразу двигателя можно уменьшить резко. Ладно, расставляюсь и включимся. Ну что, товарищи, уже, наверное, часов, я даже не знаю сколько, 11:30. Мы начали расставляться где-то, наверное, с 7 утра. Не с 7, с пол-8. Сразу была поклевочка, но мы ее не реализовали. Потом как-то подзатихло, потом что-то опять поклевки. Мы уже на радостях. О, сегодня будет бешеный клев. Но фиг там. Рыбка поклевывает, но так, непонятно, вообще хаотично. Мормышки, которые в прошлый раз работали, что-то вообще 2 удочки стоят, тишина. Как-то где-то что-то у нас выставлено 17 удочек, вообще таким крестом хаотично. Я сел на блеснилку, вот, и просто с одной лунки, с одного хода, я не знаю, поймал одного окуня и 4 корюшины. Но как-то вот прям как будто подошла стайка. Я одну за одной, правда, небольшая, поймал, и все, и опять затишье. Подходил к нам человек, он говорит, у него вообще там борода полная. А он сидит где-то, ну, метров 100, наверное, от нас. То есть у нас еще более-менее клюет, а там вообще тишина, грусть, печаль. Рыбка ползает, но вот когда я 4 поймал, просто так чух-чух со всех сторон рыба налетела. Ветер дует, руки мерзнут вообще моментально. Лед трещит, прям такими местами, очень так прям, ну не сказал бы, что прям сыкотно очень, но неприятно, скажем так, трещит, так как уже лед весенний как бы. Но в принципе лед толстый. Сколько, наверное, сантиметров 50. Причем он такой, верхний слой вообще лютый. Мы его даже буром шуруповертом еле просверливали. Он, видно, уже такой таял, замерзал. То есть прям, ну, пипец. Он поначалу вообще не сверлится. Я всем весом на него ложился, чтобы просверлить. Вот. Ну, наверное, штук 30-то мы уже поймали. Это, конечно, не самый худший вариант, но и не самый лучший. А то тут недавно человек 500 типа поймал, но что-то я, смотря на других, люди как другие ловят, что-то как-то, либо он собрал с 10 человек и сфотографировали, ну не знаю. Д'Артаньяны у нас всегда есть, поэтому, а мы... Но там со льдом проблема. Если здесь трещит, то там, наверное, вообще трещит.
Там народ постоянно уплывает, их МЧС таскает туда-сюда с этих льдин. Я как бы не сторонник такой рыбалки, поэтому... Кстати, мы тут на одну удочку прикололись. Ее просто не очень видно, где-то так в стороне поставили. Я взял с собой колокольчики фидерные. Ну, на донку ставить, бубенчики. Подвесили. И, кстати, что, прикольно. Там какая-то рыбка так клюнула достойно. Зазвенела, подошли, вытащили, все. Даже... А потом еще раз поклевка была на нее. Не очень, конечно, корешка и пружинка, и корешка, они такие нежные поклевки. То есть не так резко дергает, но тут повезло, вытащили. Ладно, будем ловить дальше, посмотрим, что будет. Так, просто, если б не ветер, было бы вообще кайфово. Но что-то ветерок поднялся. А палатку мы не ставили. А я бы сейчас в палаточке с печечкой лучше посидел бы. Красота. Но мне не дают ее ставить. Ладно, включимся. Ну что, рыбка периодически поклевывает. Лед трещит просто уже без конца. Вот. Даже под нами уже тут трещит. Ветер такой. Но на улице явно минус. Вот. И руки мерзнут периодически. Я уже все, не выдержал, поставил палатку. Ну, чтобы поесть нормально. Там у нас столовая, печурка стоит. Сейчас кипятим водичку. Вот. И даже если вон, дошики будем есть, если даже чуть-чуть подзамерз, пошел туда буквально, даже с открытой дверью, все прекрасно, тепло там держится, очень, ветра нет, вообще кайф. Тут вообще непонятно, рыба как-то клюет. Вот сейчас на мормышку на одну, но у меня две удочки именно без блесен, без всего, я их мормышечные называю. Две в подряд вытащил, на блеснилку на мою, что-то пока туда-сюда поставил ее, все, и тоже клюнула. Где-то там, ну, короче, она клюет как-то хаотично. Нет такой, не систематично, а хаотично. Поэтому сейчас покушаем, перенасадим в очередной раз карасевича. Ну и будем дальше. Это у нас вот так вот отряд, я не знаю сколько здесь, 10 что ли. Там 3 стоит, там 4 стоит, тут одна с бубенцами. Тут у меня одна, то есть, короче... Рыбка-то периодически подходит, но так, чтобы она стояла, такого нет. Она просто мимолетом там раз зацепилась. Сейчас вот камеру опускаем, посмотрим, что на дне творится морском. Так что вот, но все равно это рыбалка. Все равно кайф. Даже со всеми вытекающими, замерзшими руками и небольшого клева, но это кайф. Все равно это кайф, это рыбалка, потому что осталось буквально считанные уже деньки, неделя, ну максимум 2, наверное, если холод будет, но не более того. Все, включимся. Так, народ, ну сейчас уже время, сейчас посмотрим, сверимся, без 15:05, рыбка где-то часов с 4 так начала активничать. И я в этот раз, как и в прошлый, оборвал комплект мормышек на второй уже удочке. На то, что я оборвал в прошлый раз, я поменял леску, а на второй не поменял, и также произошел обрыв. Но по ходу дела облет, потому что порвалось прямо у самой удочки. Где-то зацепилось, дернул, и все. Там лесочка тоненькая, но придется комплект мормышек все-таки прикупить. Привязал какую-то, у меня была плотвина черная, вольфрамовая. Не знаю, клюнет что-то, не клюнет. Переставил туда другую. Короче, поднялся просто ветер, я не знаю. Ну, на камеру будет не видно. Такая пыль снежная летит. Нас тут заметает. Все лунки вот уже все замело. Удочки заметает. С утра было вообще здесь все чисто. Просто чистоган. Лунки заметает буквально минут за 10. Оказалось бы, сегодня какое марта? 10 марта уже, ну как бы, блин. Хотя, ну, в прошлом году 8 марта еще куча снега было. Лед зато перестал трещать. Не знаю, ветер сейчас под десятку, наверное, 8-10 метров. А лед перестал трещать. То есть он до этого трещал, а сейчас ветер, наверное, держит. Все уже свалили, просто никого нету. Мы одни здесь, можно сказать, 5 квадратных километров. Но мы
самый стойкий мы будем до последнего. Мы не так часто выбираемся на рыбалку. В палаточке у нас работает печка. Если надо погреться, сразу туда. Кайф. Вот. Там у меня блеснилка стоит. Я ей что-то даже пока тут перенасаживал, пока перевязывал, даже ей... А там один фиг не клюет что-то на блесну. На улице блеснить неохота, потому что погода говно. Ветрище. Руки мерзнут. Ну, короче, весело. Были такие просто деньки солнца, без ветра, плюс 5, там, плюс 6. Но мы выбрали, как обычно, самую лучшую погоду для рыбалки. Но это наш стиль. Ладно, еще сидим, ловим. Все, народ, закончили мы рыбалку. В принципе, рыбу подловили. Хоть под конец сезона урвать. Хоть сколько-то. Потому что в магазине просто продают, ну, блин, без слез не взглянешь. Просто фарш крюшиный, прошлогодний, мороженый, перемороженный. После нас осталась просто снежная такая серая куча. Почему-то снег какой-то серый. А везде чисто. Да? Да. Все, собрали собачку. Все. Сейчас на берег посчитаем. Там скажу, сколько получилось. Ну что, товарищи, посчитали мы. Получилось по 39. Это у нас 78 штук и 5 окуней. В принципе, мы думали, что будет меньше. Но здесь добротных там по пару кило, наверное, будет. Так что даже чуть больше. Учесть, что сейчас такую корешку продают по 1000 рублей, то, в принципе, сегодняшняя рыбалка окупилась, да, за учетом, что я опять оторвал мормышки. Опять окуней пойдут к моим остальным окуням, которых я коплю, а потом делаю из них филе. Все, народ. Рыбалка, в принципе, отличная. Весенняя. Правда, погода ни хрена не весенняя сегодня была. Больше зимняя, но ничего страшного. Ну, помаши ручкой. Грязной. Корюшиной. Все, всем удачи. Встретимся на рыбалке, либо на какой-то переделке, доделке. Но я думаю, надо еще урвать последний лед, потому что потом будет очень большой перерыв между, короче, твердой и жидкой водой до лодки. Так что вот. А дальше у меня есть уже идеи, что поделать в гараже. Все, всем удачи, пока.